Итак, всем привет! Вот уже солнечные деньки приходят в наши края. Асфальт открылся, снега становится все меньше, только на полях или в лесу. И все больше мотоциклистов выезжают на дороги. Но есть одна проблема, то что у многих закончились страховые полисы ОСАГО, и, соответственно, нужно оформлять новое. А с оформлением, как выяснилось, уже несколько лет есть сложности. В этом году я обратился к своему страховому агенту, который постоянно мне делает страховой полис, и она не смогла его оформить на меня. Предложила мне сделать страховой полис в Ингострахе через личный кабинет в интернете. Я попробовал это сделать и так и не смог оформить полис. Система выдает, якобы у меня какие-то данные оформлены неверно, хотя ошибки там быть не может, поскольку почти все данные подгружаются автоматически, так как я ранее уже страховал в этой страховой компании и машины, и мотоцикл у меня страховался. Ну, видимо, система заточена таким образом, что мотоциклы, в общем, когда страхуешь, пытаешься застраховать гражданскую ответственность по мотоциклу, то выдает ошибку в данных якобы. Ну и, соответственно, я еще связывался там с некоторыми агентами. Они, конечно, во-первых, страховки где-то в 2 раза дороже, ну, страховые полисы почему-то у них получались. Ну и плюс ко всему надо было там заплатить дополнительные премии. В принципе, их понять можно, полис оформить непросто, то есть им нужно потратить время на то, чтобы оформить этот полис, и они берут деньги. В общем, я как-то ради интереса решил написать в несколько страховых компаний официальное обращение, то есть официальное заявление. Это я в итоге обратился в САГАС, в ВСК, Ингосстрах, Согласие и Тинькофф страхование. И в итоге получил от всех компаний полисы, но единственное, что Ингосстрах так до сих пор мне полисы не отправил. Ну, им, наверное, есть за что на меня обижаться. В прошлом году у меня в Ингосстрахе был полис оформлен. И было ДТП, то есть вот когда мотоцикл в Кирове уронил на бок, там пришлось платить за то ДТП Ингосстраху. Причем я так интересно сделал, я не просто заявление принес им и вручил, а также я пришел с камерой. Ну, я не стал тыкать конкретно камерой сотрудникам в лицо, но было видно, что я пришел с камерой на штативе. То есть пришел просто на стол. Соответственно, сотрудники видели, что я не просто так пришел, то есть я буду оформлять, и если мне будут отказывать или какие-то придумывать причины для отказа, то в любом случае это будет зафиксировано на видео. В общем, в конечном итоге страховая компания ВСК оформила страховой полис в этот же день. Ну, часа 3 сотрудник ВСК что-то там делала, ну, заполняла, и в итоге застраховали. Сегодня 8 апреля, и я первый раз хочу выехать в этом сезоне на мотоцикле. Немного волнительно. Волнительно от того, что вчера мне сказали, что якобы мотоцикл у меня не заводится. Сейчас посмотрим. Так. Это все работает. Так, что за дела? Еще брызгай. Слушай, можно какую трубочку сюда одеть? Я не знаю. Победа! Набрызгали эфира в воздуховод и завелся. Я поеду пока. Это кто есть-то? Не Джон? Это же Джон! Вроде разворачиваться хочешь.
Нет, нет. Это Джон. Джон, да. Да вроде не собираемся. Да, блядь. Блядь, поменял я фильтр на нужный. Да, давай, Лена, жду тебя, слышишь? Давай. Я понял. У меня яйца, ладно, замерзли, блядь, немножко. Я фильтр воздушный сменил. Надо копнуть. Я вот Это я Джону тоже в свое время сказал. Это мне классик. Я на работу так ездил. Я выезжаю, если все время есть, потом хуяк еще там сока вот так вот. Ладно, здесь кофейку. У меня быстрее это самое продувает кроссовки. Вот Джона встретили. А? Джона встретили. Да. Верно. Да, нифига вы стоите здесь. Так, блядь, не может встретиться. На дороге зарезать. Сеня, садись. Едем открывать сезон. Ты что с коляской-то? Так. Нет, так я и там с коляской, и тут с коляской. Понял. Здорово!
тебе. Спасибо. Бигбак. Спасибо. Как сам. Привет. Тебя тоже с наступающими праздниками. А как? А что? Один Победы. А? Один Победы. Должен праздник. Я и говорю, да, с наступающим праздником. А еще одного сади на плечи. Ширик сделай! Падай в ноги! Падай в ноги! Жека, иди назад! Ова! Фоткай! Что ж ты бродишь всю ночь